приветствовать вас в Большом зале Белорусской государственной филармонии на концерте цикла «Вечер консерватории». Сегодня мы представим вашему вниманию моноспектакль по повести «Метель» Александра Пушкина с музыкальными иллюстрациями книги Георгия Свиридова. Перед началом концерта просим вас отключить звук на своих мобильных телефонах. Желаем вам приятного вечера и незабываемых впечатлений. На сцене симфонический оркестр Белорусской государственной академии музыки, художественный руководитель и дирижер Александр Шаров, чтец повести Илья Сакович. Мчатся по буграм, топчут снег глубокий. Вот в сторонке Божий храм видит одинокий. Вдруг метелится кругом, снег валит клоками, черный вран, свистя крылом, вьется над санями. Вещий стон гласит: печаль. Кони торопливы, чутко смотрят в темную даль, воспевая грибы. В конце 1811 года группу контестовали
поместье Саратове добрый Гаврила Гаврилович Эра. Он славился во все округи гостеприимством и радушием. Соседи поминутно ездили к нему поесть, попить, поиграть в пятикопейку бостонский, можно простой Петровны. А некоторые, их было большинство, для того, чтобы поглядеть на дочку их, Марию Гавриловну, стройную, бледную и 17-летнюю девицу. Она считалась богатой невестой, и многие прочили ее за себя или за сыновей. Мария Гавриловна была воспитана на французских романах и, следственно, была влюблена.
переписка сделалась тем живее. Владимир Николаевич в каждом письме умолял ее предаться, венчаться тайно, скрываться несколько времени, броситься потом к ногам родителей, которые, конечно, тронуты будут, наконец, горячим постоянством и несчастьем любовников, и скажут им непременно: дети, придите в наши объятия. Марья Гавриловна долго колебалась. Множество планов победа была отвергнута. Наконец она согласилась. В назначенный день она должна была ужинать и удалиться в свою комнату под предлогом головной боли. Девушка ее была в заговоре. Обе они должны были выйти в сад через заднее крыльцо. Засада найти готовые сани, садиться в них и ехать за 5 верст от Ненарадова в село Жадрино, прямо в церковь, где уж Владимир должен был их ожидать. Написала длинное письмо к отечественной бабушке, не подруге, другому своему родителю. Она прощалась с ними в самых трогательных выражениях, извиняла свой проступок неодолимую силу страсти. Я оканчивала тем, что блаженнейшую минуту жизни под что-то на ту, когда позволено будет ей броситься к ногам дрожащих ее родителей. С приличной надписью. Она бросилась на постель перед самым рассветом и задремала. И тут ужасные мечтания поминутно ее пробуждали. Но казалось ей, что в самую минуту, когда она садилась в саде, чтобы ехать венчаться, отец ее останавливал. С мучительной быстротой тащил ее ножки и бросал в темный, бездомное посиденье, она летела среди глаз и истинным загоранием сердца. Владимир, лежащий на траве, бледного, окровавленного, умирая молитвой пронзительным голосом венчаться. Другие безобразные, бессмысленные идеи неслись у меня в этот мир. Отец мать заботили его беспокойством. Книжная заботилась беспрестанные вопросы. Не могла их Маша раздирать ее сердце. Не собирался успокоить. Казался веселым. Не могла.
Сердце забилось. Дрожащим голосом говорила, что мне хочется снова прощаться с отцом и матерью. Они поцеловали и поблагодарили благословение. Она чуть не заплакала. Пришед в свою комнату, она кинулась в кресло и залилась слезами. Девушка уговорила ее успокоиться и ободриться. Все было так плохо. Через полчаса Маша должна была навсегда оставить родительский дом, свою комнату, тихую девическую жизнь. На дворе была метель. Ветер выл, ставни тряслись и стучали. Все казалось ей угрозой печальным предзнаменованием. Скоро вот и все утихло и заснуло. Маша окуталась шалью, надела теплый капот, взяла в руки шкатулку свою и вышла на заднее крыльцо. Служанка несла за ней два узла. Они сошли в сад. Метель утихала. Ветер был навстречу, как будто силясь остановить молодую преступницу. На силу дошли они до конца сада. На дороге сами дожидались их. Лошади, прозябов, не стояли на месте. Кучер Владимира рассаживал перед огромными удерживая ретивых. Он помог барышне и ее девушке усесться, уложить узлы в шкатулку, взял вожжи, и лошади полетели. Очень важно по течению судьбы и искусству дележки кучер обратился к молодому нашему любовнику. Целый день Владимир был в разъезде. Утром был у жадинского священника, на силу с ним уговорился. Потом поехал искать видителей между соседними помещиками. Первый там явился, с собой 40-летний корный адмирал согласился с охотой. Это приключение, уверял, напоминало ему прежнее время гусарские проказы. Он говорил Владимиру остаться у него отобедать и уверил его, что за другими двумя свидетелями дело не станет. В самом деле, тотчас после обеда явились землемер Шмель, усатый Шпоров и сын капитана исправника. Мальчик лет 16, недавно поступивший в УЛА. Они не только приняли предложение Владимира, но даже клялись ему в готовности жертвовать для него жизнью. Владимир обнял их с восторгом и поехал домой приготовляться. Уж давно сверкалось. Он отправил свою надежную девушку в Минорадово со своей тройкой с подробным, обстоятельным наказом. А для себя не изложить маленькие сами в лошади один без кучера отправиться в Жадрино, куда часа через два должна была приехать и Марья Гавриловна. Дорога была ему знакома, а езды всего 20 минут. Едва Владимир выехал за улицу в поле, как поднялся ветер, и сделалась такая метель. В одну минуту дорогу занесло, окрестности исчезло во всем приготовались к бесконечной неделе, но без снегу. Небо свелось с землей. И напрасно хотел снова попасть на дорогу. Супала удача, поминутно тут въезжала на сугробу, провалилась в яму. Старался только не потерять настоящего
Через четверть часа пошло шагом, несмотря на все усилия несчастного Владимира. Слезы брызнули из глаз его, он поехал на удачу. Погода утихла. Тучи расходились. Перед ним лежала равнина, устланная белым волнистым ковром. Ночь была довольно ясна. Он видел недалеко деревушку, состоящую из 4 или 5 дворов. Владимир поехал к ней. У первой избушки он выпрыгнул из саней, подбежал к окну и стал стучаться. Через несколько минут деревянный старик поднялся, и старик высунул свою седую бороду. Что тебе надо? Далеко ли Жадрин? Жадрин далеко? Да, далеко ли? А, недалече. Верст 10 будет. При всем ответе Владимир схватил себя за волосы и остался недвижим, как человек, приговоренный к смерти. «А откуда ты?» — продолжал старик. Владимир не имел духа отвечать на вопросы. «А можешь ли ты, старик, сказал, достать мне лошадей до Жадрина?» Какие у нас лошади? Да не могу я заменить хоть проводника. Я заплачу, сколько будет угодно. Пустой, сказал старик. Я часы на выше, ой, порой. Владимир стал дожидаться. Не прошло минуту, он опять начал стучаться. Старик поднялся, борода показалась. Что тебе надо? Твой сын сейчас выйдет умываться. А ты, друзья, зайди попреться. Благодарю, высылай скорее сына. Ворота заскрипели. Парень вышел с дубиной и пошел вперед, то указывая, то отыскивая дорогу, занесенную снеговыми сугробами. «Который час?» — спросил его Владимир. «Да уж скоро рассвелет», — отвечал молодой мужик. Владимир не говорил уже ни слова. Пели петухи, и было уже светло, когда достигли они Жадрина. Церковь была заперта. Владимир заплатил проводнику и поехал на двор к священнику. На дворе тройки его не было. Какое известие ругало его! Но обратиться к добрым, ненарадовским помещикам и посмотрим на них, что делается. Старик проснулся, говорит, что такие куртки, простой, Петровна
прошел благополучно, но ночь Маша занемогла. Послали в город за лекарем. Он приехал к вечеру, нашел больную уже в бреду. Открылась сильная, горячая, бедная, больная, 2 недели находилась у края гроба. Никто, кроме, не знал о предположенном побеге. Письма каждый день написаны были сочтены. Его горничная никому ни о чем не говорила, опасаясь гнева Господа. Старый священник, отставной корнет, усатый землемер Вальтер Иван были скромны, и недаром Терешка кучер никогда ничего лишнего не высказывал даже по хмелю. Таким образом, тайна была сохранена более чем полудюжины заговорщиков. Но Марья Гавриловна сама в беспрестанном бреду высказывала свою тайну. Однако ее слова были столь несообразны ничем, что мать, не отходившая в ее постели, могла понять из них только то, что дочь ее была смертельно влюблена в Владимира Николаевича, что, вероятно, любовь была причиной ее болезни. Она советовалась со своим мужем, с некоторыми соседями, и, наконец, единогласно все решили, что такова именно судьба Марьи Гавриловны, что судно камень не одет, что бедность не порок, что жить с богатством человеком и тому подобное. Нравственная поговорка бывает удивительно полезна в тех случаях, когда мы от себя, увы, мало что можем выдумать себе в оправдание. Между тем, батюшка стал выздоравливать. Владимир Иванович живо было Гавриловича. Он был напуган обыкновенным приемом. Положили послать за ним и объявить ему неожиданное счастье. Согласие на брак. Но каково же было изумление ненарадовских помещиков, когда в ответ на их приглашение получили от него полусумасшедшее письмо. Он объявлял, что Нагаев никогда не будет никто и просил забыть о несчастном, для которого смерть остается единой надеждой. Через несколько дней узнали они, что Владимир уехал в армию. Это было в 1712 году. Долго не смели объявить об этом выздоравливающей Маше. Сама она никогда не упоминала о Владимире. Несколько месяцев уже спустя нашли меня в числе отличившихся и тяжело раненых под Бородиным, она упала в обморок, боясь, что горячка ее не возвратилась, однако, слава Богу, обморок не имел последствия. Другая печаль ее посетила. Гаврил Гаврилович скончался, оставив ее наследницей всего имения. Однако наследство ее не утешало. Она разделяла искренне горе с бедной Прасковьей Петровной. Клялась никогда с ней не расставаться. Обе они в итоге оставили Ненарадово, место печальных воспоминаний, и поехали жить в Энское поместье. Женихи кружились и тут около милой и богатой невесты, но она никому не подавала ей малейшей надежды. Мать иногда уговаривала ее выбрать себе друга. Марья Гавриловна качала головой и задумывалась. Владимир уже не существовал.
Верно? Война со славой была кончена. Блистательное время Марья Гавриловна с матерью жила в Орской губернии, не видала, как бы в столице праздновали возвращение войск. Однако в уездных деревнях Общий Восток может был еще сильнее. Появление в всех местах офицера было для него настоящим торжеством, и любовь его во фраке плохо было в его соседстве. Мы уже сказывали, что, несмотря на любовь, Марья Гавриловна по-прежнему окружена была искателями. Но все они должны были отступить, когда явился в ее замке раненый гусарский полковник Буренин, Георгий Пятницкий. С интересной бледностью, как говорили тамошние барышни. Ему было около 26 лет. Он приехал в отпуск в свои поместья, находившиеся по соседству деревни Гавриловны. Моя дочь его отличала. При нем обыкновенную задумчивость влюблялась. Нельзя было сказать, что помощник кокетничал. Нет, но поэт, заметили поведение, сказал бы, все аморные кэдуквы. Если это не любовь, так что же? Буренин в самом деле был очень милым молодым человеком. Он делал именно тот ум, который нравится женщинам, прилично другие. Безо всяких притязаний действительно насмешливо. Поведение у Марьи Гавриловны было просто и свободно, но что бы она ни сказала, не сделала, душа и взор его так заняли светом. Он казался нравом тихого и скромного, но мало влиял, что некогда был ужасным повестью. И это не вредило его во мнении Марьи Гавриловны, которая, как и
признание. Что удерживало его? Робость, неразлучная с истинной любовью, гордость или кокетство хитрого Лакиты. Это было для нее загадкой. Хорошо, подумав, она решила, что робость была единственной тому причиной, положила ободрить его большую внимательностью и, смотря по обстоятельствам, даже нежностью. Она приготовляла развязку самую неожиданную и с нетерпением ожидала минуты романтического объяснения. Тайна, какого рода не была бы всегда тягостна женскому сердцу. Ее военные действия имели желаемый успех. По крайней мере, Бурмин впал в такую задумчивость, и черные глаза его с таким огнем останавливались на Маргарине, что решительная минута казалась уже близка. Соседи говорили о свадьбе Богомилова кончено. А добрая Прасковья Петровна радовалась, что дочь ее наконец нашла себе достойного жениха. Старушка сидела однажды одна в гостиной, раскладывая грамм по страницам, как Бурмин вошел и тотчас осведомился Марье Гавриловне. «Она в саду?» — отвечала старушка. «Помните меня, я вас буду здесь ожидать». Бурмин пошел, а старушка перекрестилась и подумала: «Одно дело сегодня же не получится». Я поступил неосторожно, придавая своей привычке видеть и слышать вас ежедневно. Маргарита вспомнила первое письмо Сен-Брио из новой Элоизы Руссо. Теперь уже поздно противиться судьбе моей. Воспоминания о вас, ваш милый, несравненный образ отныне будет мучением и отрадой в жизни моей, но еще остается исполнить тяжелую обязанность, открыть вам ужасную тайну и положить между нами непреодолимую преграду. Она всегда существовала, предположилась Маргарита. Я никогда не могла быть вашей женой. Знаю, отвечала мне тихо. Я знаю, что некогда вы любили, но смерти 3 года сетований. Добрая, милая Маргарита, не старайтесь лишить меня последнего утешения. Мысль, что вы бы согласились сделать мое счастье, если бы... Молчите, ради Бога, молчите! Вы терзаете меня. Я знаю, я чувствую, что вы были бы моей, но... Я несчастнейшее создание, я...
Я жена, продолжал он. Я жена уже 4-й год, и не знаю, кто моя жена и где она. И должен ли я свидеться с ней когда-нибудь? Что вы говорите, воскликнула Маргарита. Странно. Продолжайте. Я расскажу после, но продолжайте. Сделайте милость. В начале 1915 года я слушал видео, находился на школу. Приехав на станцию, поздно вечером я велел было поскорее закладывать лошадей, как вдруг поднялась ужасная метель. Смотрители и советовали мне переждать. Я их послушался, но непонятное беспокойство владело мною. Казалось, кто-то меня так и толкал. Я видеть не ужался. Я не вытерпел. Приказал опять закладывать. И чему вздулось ехать рекой, что должно было сохранить нам внутреннее верстание. Берега были занесены, и мужчина проехал мимо того места, где въезжали на дорогу. Таким образом, очутились мы в незнакомой стране. Берега были занесены. Я увидел огонек и велел ехать туда. Мы приехали в деревню. Деревянная церковь была огонь. Церковь была отворена. За оградой стояло несколько саней, по богатых ходили люди. «Сюда! Сюда!» — закричало несколько голосов. Я велел к подъехать. «Ты замешкался», — сказал мне кто-то. «Невеста в обморок, не знает, что делать. Мы готовы бы ехать назад. Да выходи же скорее!» Я молча выпрыгнул из саней и вошел в церковь славы священных. Двумя тремя свечами. Девушка сидела на лавочке в углу церкви. Другая только ей спис. «Слава Богу», — сказал это, — «носил его грех, и чужого барышню не молили». Старый священник подошел ко мне с вопросом: «Прикажете начинать?» «Начинайте, батюшка», — отвечал я рассеянно. Девушка гордая. Она показалась мне недурна, непонятно, непростительная ветренность. Я встал подле нее перед дорогой. Священник торопился. Строящие горничная поддерживали невесту, сзади были только ею. Нас отвечали. «Поцелуйтесь», — сказала она. Жена моя обратила ко мне свое бледное лицо. Я хотел было ее поцеловать. «Не он! Не он!» Свидетели распределили меня с куберной дома. Я повернулся, вышел из церкви до самого препятствия, бросился в переднюю и закричал: «Пошел!»
сегодня побледнел и бросился к ее ногам. Браво оркестру! Браво! Александр Владимирович Шахов. Симфонический оркестр Белорусский государственной